снег. Я еле как нажал этими перчатками снимать видео. И это 4-я часть костер. Тут до сих пор вроде с 1-й части остался вот эта штука, видите? А макароны с какой части, мам? Ты их давно положила? Макароны? Нет, недавно. Наверное, на третьей части тогда. Ой, это сейчас горит. Смотрите. Ну вот эти макароны. Саша, у тебя хороший шашлык уже. Ай, я слепит, плохо видно. Все щипит. У тебя все загорелось аккуратно. Саша, тебе сейчас Вот подними, сейчас все твое горит. А, нет. Показалось. Я пытаюсь зажечь. Давай. Пришло время. Я зажгу. Сейчас, погодите. Я зажгу. Пришло время последнего Чикупая. Да, давай. Прощай, последний Чикупай. Их было 2. Нет! Вытаскиваем. Операция Всё? Операция спасения сработана. Выполнена. Дай. Нет! Я сейчас его спасу сам. Мне срочно нужна палка. Стой, не двигайся. Ага. Я зажигаю. Я тоже У тебя хочу. больно короткая, Саш. Отойди-ка. Зажигу. Он стал негром. Все, Чикупай это уже не расист, он негр. Чикупай это не расист теперь. Ай, я споткнулся. Блин, это пока что еще. Чикупай единственный огонь, который у нас сейчас есть. Единственная надежда на него. Давай, Чукупай, не сдавайся. Чикупай! Он становится негром! Ну пусть становится. Не расист. И моя шишка тоже огонь. А, нет. Все, Отлично. прощай, Чикупай. Мы больше Как не... же мы без тебя? Так? Ну, Да. пусть идет в- Да, Настя! Все! Нет! Ура! Чикупай спасет! Хотя от него осталась только попа. Ножки до ног. Попа только. Мам, у меня палка горит. Спасибо. Да подожди. Нет, нет, На. Дым! Да, сама не горит. Так, шишку кинул. Надо срочно. Чикупай догорает! Не знаю, Все, видно. сейчас ты сможешь. Все, это Чикупай. Ну ладно, новый сейчас. Все горит. Там этих шишек. Все, минус Чикупай. Осталась только надпись, которая еще не догорела. Да. Все, он стал негром. Все, да? Ну, за Чикупай я сажу. Нет, Дода птица. Ой, Блин, Дода птица. надо порвать как-нибудь. Одной рукой неудобно. Можно пройти? Умоляю, быстрее. Умоляю, можно пройти. Держать. Не надо. Вставай. Ветер хочет Ты туда. что, спасла мой шашлык? Все. Ну что, Додо пицца, прощай. Дода птица. Блин, она вверх поднимается от жара. Хотя я огонь потушил. Нет, последний, да не порть. Что у нас тут? Огонь потушил. Тут да, попа. там. Додо пицца не сгорит. Чикупай защищает ее. Нет! Чикупай не справился. Давай, Сань. Поддерживай огонь. Главное, Додо пицца! Все, Настя, ее нету почти. Наконец. Она сгорает. Это держит огонь. Ага. И моя шишка. Нет, моя палка. Аккуратно. Это моя Правильно. Лучше палка. выкидывай, если что. Все, пицца сгорает. Она нагрелась. Ну все. Всем пока. Это уже, получается, 4-я часть окончена. Всем пока!